Здравствуйте, это новости 24, коротко о главном. Расскажем о ситуации с новой коронавирусной инфекцией на сегодняшний день. Летний туристический сезон в Ингушетии на подходе. Какие достопримечательности намерены облюбовать искатели приключений? Ингушский боец в полулегком весе Мавсар Евлоев одержал победу над британцем Майком Гранди на турнире UFC. Сегодня в честь 324-летия военно-морского флота России на базах Северного, Балтийского, Черноморского, Тихоокеанского флотов и Каспийской флотилии состоялись парады. В них приняли участие 250 кораблей различных классов, около 15 тысяч военнослужащих, 80 самолетов и вертолетов, также свыше 100 единиц наземной техники. По Неве и Кронштадтскому рейду прошли такие боевые суда, как большой противолодочный корабль «Вице-адмирал Кузнецов», десантные корабли «Минск», «Королев», атомный подводный ракетоносный крейсер «Орел», исследовательское судно «Адмирал Владимирский», патрульный корабль «Василий Быков» и многие другие. В параде, состоявшемся в Севастополе, столице Черноморского флота, принял участие новейший малый ракетный корабль «Ингушетия». Как промежуточное звено между ракетными крейсерами и ракетными катерами, эти небольшие корабли вместили в себя две пусковые установки противокорабельных ракет. 366, радио 9. Наблюдаем наш марш. В рамках петербургского парада состоялся пролет парадной группы авиации. Пешим маршем прошла колонна военнослужащих из нескольких десятков человек. Главный парад в Санкт-Петербурге принимал верховный главнокомандующий вооруженными силами России, президент страны Владимир Путин. Перед парадом он обошел на катере строй кораблей в акватории Финского залива, обращаясь с поздравлениями к служащим ВМФ, ветеранам и гражданам страны. Путин отметил постоянный рост оснащенности военно-морского флота России. По словам президента, в этом году в состав флота будет принято 40 кораблей различных классов. Уважаемые граждане России, поздравляю вас с Днем военно-морского флота, с праздником доблестного, овеянного немеркнущей славой российского флота. Сегодня мы отдаем дань уважения и признания героям Великой Отечественной войны, всем поколениям флотоводцев и моряков, корабелов и первопроходцев. Благодаря их стойкости, таланту, преданности Родине Россия навсегда обрела славу великой морской державы. В составе современного военно-морского флота России корабли, оснащенные высокоточным оружием, стратегические подводные крейсеры и многоцелевые подводные лодки, новейшие самолеты и другие летательные аппараты, уникальные образцы вооружения и спецтехники. Уникальные преимущества и повышение боевых возможностей флота будут достигаться за счет широкого внедрения передовых цифровых технологий, не имеющих аналогов в мире гиперзвуковых ударных комплексов, беспилотных подводных аппаратов, за счет самых эффективных средств обороны. Знаю, наследники, внуки и правнуки моряков-победителей никогда не подведут Родину. Будут верны заветам великого русского адмирала Павла Степановича Нахимова мыслить прежде всего о славе России и родного флота. С праздником вас! Да здравствует военно-морской флот! Количество официально зарегистрированных случаев заболевания коронавирусом на сегодняшний день в Ингушетии составляет 3578 человек. За сутки 29 новых больных. Напомню, регион находится на втором этапе снятия ограничений по COVID-19. Начало третьего этапа было запланировано на 15 июля, но, проанализировав ситуацию с эпидемией в регионе, власти приняли решение продлить ограничительные меры на неопределенный срок. Михаил Тангиев с подробностями.
25 июня регион перешел на второй этап снятия ограничений по коронавирусной инфекции. Были открыты объекты по продаже непродовольственных товаров. Частным предпринимателям разрешили работать в сфере оказания коммерческих услуг. В то же время такой шаг привел к увеличению заболеваемости среди граждан республики. К сожалению, сейчас мы наблюдаем некоторый такой относительный рост. Нельзя сказать, что вот прям такая вспышка идет. Нет, но цифры, которые у нас упали к началу второго периода, и вот мы прогнозировали, что, в общем-то, сейчас стабилизировалось на низких цифрах. После того, как возобновили работу вот эти сферы деятельности, к сожалению, вот увеличение социальных контактов населения привело к относительному росту заболевания. Основная причина таких показателей кроется в несоблюдении простых санитарно-эпидемиологических норм как посетителями, так и владельцами коммерческих объектов. Маски, перчатки и социальная дистанция. Этих элементарных правил просят придерживаться уже который месяц. На улице, скажем, если вы со своей семьей, со своими знакомыми, с которыми постоянно общаетесь, носить маску не обязательно, но если вы ходите в общественное место, там, где вы встречаетесь с другими людьми, с незнакомыми вами, у которого у каждого своя инфекция, которая может быть переносчиком и коронавирусной инфекции, и любой другой инфекции, безусловно, нужно соблюдать социальную дистанцию. Если даже у вас нет маски, постарайтесь держаться на отдалении 1,5–2 метра. Вот это вот комфортное расстояние, которое позволяет, в общем-то, создавать профилактику инфекционного заболевания с воздушно-капельным путем передачи. Несмотря на снятие ограничений, недобросовестных предпринимателей, которые пренебрегают мерами безопасности населения, будут наказывать штрафными санкциями. Дела будут передаваться в суд, а сами объекты закроют на определенный срок. Что касается лекарства от коронавируса, то первые сообщения о готовой вакцине уже появились. После ряда клинических испытаний эффективность была доказана. Остается вопрос, когда вакцина доберется до нашего региона. Я думаю, к следующему эпидемическому сезону, эпидемический сезон по гриппу, по воздушно-капельным инфекциям у нас начинается обычно осенью. Это конец сентября, октябрь, ну особенно ноябрь, с ноября месяца. Вот я думаю, к этому периоду вся законодательная база будет уже разработана и, скорее всего, вакцинация вот в этот период начнется. В Роспотребнадзоре призывают жителей региона не забывать о мерах предосторожности, особенно во время посещений массовых мероприятий. В летний период проводится множество свадеб, и во время празднования не стоит забывать, коварный вирус все еще среди нас. Идрис Ижиев, Микаил Тангиев, Майербек Миржоев, Новости 24. В Пятигорске прошло расширенное совещание по вопросам развития отношений в сфере социального партнерства в структурах ПАО «Россети Северный Кавказ». На встрече присутствовали руководители Россетей, Эры России и Всероссийского электропрофсоюза. Дана Плеева с подробностями. Подобное масштабное совещание с участием лидеров сторон социального партнерства проходит впервые. Спикерами выступили первые заместители генерального директора Россети Андрей Майоров, Лариса Романовская, председатель Всероссийского электропрофсоюза Юрий Офицеров, а также генеральный директор Россети Северный Кавказ Виталий Иванов. Компания, как крупнейший работодатель на Кавказе, обеспечивает в полной степени, а вот уже по сути дела и с 1 июля, нормы отраслевого тарифного соглашения. Компания стабильна. Наши убытки, хочу отметить, они не отражаются на наших людях. Люди этого не чувствуют. Хотя, если говорить о финансовых потоках, безусловно, мы существуем пока только за счет серьезнейшей поддержки ПАО «Россеть». Поэтому мы резко увеличили инвестиционную программу, мы резко увеличили закупки техники. Совещание проходило в формате оживленной дискуссии. Основными темами, поднимаемыми на встрече, стали ключевые направления развития вектора кадровой политики компании, а также охрана здоровья работников в ситуации, связанной с COVID-19. Отмечая высокий уровень ответственности Россетей по отношению к каждому сотруднику, Юрий Офицеров выразил признательность руководству госкомпании за создание эффективной программы по поддержке их в период пандемии. Там действительно присутствуют очень важные элементы, связанные с поддержкой персонала. Там 30% надбавки по заработной плате, там поддержка семей, там поддержка ветеранов. Он носит, этот документ, в общем-то, социальный, как минимум, характер и морально-психологический. В период пандемии нам всем нужна была психологическая поддержка.
Оценивая, как Россети Северный Кавказ проходит непростой для всей страны период пандемии, первый заместитель генерального директора Андрей Майоров подчеркнул, что благодаря их профессиональным решениям руководство компании наравне с высокой ответственностью каждого работника энергетики без сбоев обеспечили надежное снабжение светом потребителям макрорегиона. Россети Северный Кавказ, так же, как, впрочем, и другие наши подразделения, дочерние независимые общества, отлично провели этот период, без сбоев. Была организована работа в части оперативного выхода на аварийно-восстановительные мероприятия, на ремонтные мероприятия. Никаких замечаний со стороны руководства исполнительного аппарата Россети Северного Кавказа не было, поэтому большое им спасибо за работу. То, что Северный Кавказ – один из приоритетных макрорегионов, отмечает и первый заместитель гендиректора компании Россети Лариса Романовская. Тем не менее, в электросетевом комплексе годами копились проблемы, которые сегодня предстоит сообща решать сторонам социального партнерства. Ведь каждый энергетик Северного Кавказа обладает достаточным потенциалом для решения самых сложных профессиональных задач, уверен спикер. Это прекрасный регион, красивейший. Здесь работают прекрасные люди. По-настоящему профессионально. Наша задача, как руководитель группы компаний, я надеюсь, вы нас в этом поддержите, сделать регион действительно лучше с точки зрения энергоснабжения. Для того, чтобы регион стал лучшим образцом, мы должны мотивировать наших сотрудников не просто к результативной работе, а к работе по преодолению очень серьезных вызовов. Для этого сотрудники должны быть мотивированы и с точки зрения развития карьеры, и с точки зрения материального дохода за свою работу. Отметим, что в этом году на Северном Кавказе будут введены в эксплуатацию новые объекты, в том числе крупные магистральные. Они окажут непосредственное влияние на надежность электроснабжения потребителей всех субъектов, входящих в СКФО. Дана Плиева, Новости 24. Летний туристический сезон стартует в Ингушетии 1 августа. На фоне пандемии мы уже привыкаем жить немного не по стандарту. Сдвигаются все сроки. Сейчас самое время отдохнуть на свежем воздухе после стольких недель заточения, пусть и на благо нашего здоровья. Одни отправятся в горы, наслаждаться уникальным заповедником, другие предпочтут равнинные достопримечательности. Тамара Хашагульгова об этом. С открытием летнего туристического сезона в этом году пришлось немного повременить. Эпидемия коронавируса нарушила планы многих тревелщиков, но переживать не стоит. Уже 1 августа он все-таки начнется. Правда, Дарья Короткова, туристка из Воронежа, начало решила не ждать и приехала в гости к подруге из Ингушетии. Знакомство с жемчужиной Кавказа традиционно начинается с ее столицы. Высота сумасшедшая, очень красивый город, очень ухоженный, очень приветливые люди. Очень все понравилось. Очень интересны ваши традиции, очень интересна ваша история. Это очень все захватывает и поглощает в себя. Визитная карточка не только Магаса, но и всей республики, можно сказать. Излюбленное место туристов со всех уголков мира – башня Согласия. Величественный небоскреб впечатляет не только внешней красотой. Переступившего ее порог ожидает удивительная экскурсия в прошлое, в эпоху Средневековья. Боевая, полубоевая, жилая башни. Под звездным небом атмосфера перемещает в город Галгаев. Сейчас мы находимся в башне образца XI века. Чем они отличались от тех же 16-го? Смотрите, башни XI века строились изнутри как бы деревянным подпорками, поэтому они становились выше. Ну, это и был их, можно сказать, их изъян. Если какой-нибудь снаряд залетал сюда, соответственно, оно могло разгореться полностью изнутри. Самый высокий этнографический музей Ингушетии и самая высокая смотровая башня на всем Северном Кавказе. От такой красоты дух захватывает, особенно когда видишь весь Магас как на ладони, признается и Алина Дорохова. Она тоже прилетела из Воронежа. Путешествует по Кавказу она не в первый раз. Однако Ингушетию открыла для себя только сейчас. Не пожалела, обещает приезжать. Посетили это место благодаря Танзиле. Это знакомая моей подруги Дарьи. Мне очень понравилось, интересно. Давно хотела здесь побывать. У меня есть одногруппница, она тоже из Ингушетии. Она рассказывала про ваши живописные места, и меня это очень заинтересовало. Поэтому мы отправились в такой турпоход. Возможно, мы приедем в горную часть
Очень хотелось бы, конечно. Количество желающих подняться на башню Согласия в летнее время достигает до нескольких сотен человек. Экскурсии для жителей и гостей республики можно посетить с 10 утра и до 4 вечера ежедневно. Мы проводим экскурсионную программу. Мы обычно рассказываем на первом этаже про быт ингушей, соответственно, как проживали, там про кухню, там, знаете, про быт, соответственно. И когда поднимаете на самый верх, уже по картине начинаем рассказывать историю нашего народа, соответственно. Ну и плюс еще мифологию, а также фольклор и традиции. Сегодня Ингушетия является одним из самых быстро развивающихся регионов в туристическом направлении. К слову, в этом году власти республики рассчитывают, что после окончания пандемии коронавируса Ингушетию посетят до 50 тысяч туристов. Тамара Хшагульгова, Магомед Белакиев, Новости 24. Ингушский боец в полулегком весе Мавсар Евлоев одержал победу над британцем Майком Гранди на турнире UFC, который прошел на Бойцовском острове в Абу-Даби. Одним из боев предварительного карда стало противостояние 26-летнего россиянина и 33-летнего британца Майка Гранди. Поединок продлился 3 раунда, и единогласным решением судей победу присудили ингушскому спортсмену. Микаил Тангеев расскажет. Fighting out of Sunja, Republic of Ingushetia, Russia. Here is the undefeated Mavsar Evloev. Спустя долгие месяцы ожиданий наш земляк Мавсар Евлоев продолжает свой путь к чемпионству UFC. В этот раз на пути стал британский боец смешанных единоборств Майк Гранди. Соперник Мавсара идет на серии из 9 побед и является серьезным испытанием для ингушского файтера. С первых секунд встречи бойцы не стоят на месте, и каждый хочет выцепить своего оппонента. Два крепких парня, идет вперед Евлоев с правым оверхендом. Дотягивается, но так, просто отметился этим ударом. Поединок длится 3 раунда по 5 минут. Несмотря на то, что британский боец старше Мавсара на 7 лет, оба спортсмена демонстрируют великолепную скорость и концентрацию. В первом раунде Майк Грант ведет активную борьбу, и несколько раз ему удалось перевести поединок в партер. После одного из таких переводов Евлоев чуть не попался на удушающий прием. Непростая позиция для Евлоева. Пытается выбраться Мавсар в опасности. Контролирует его ноги, не дает двинуться сейчас Майк Гранди. Да, очень тяжело Мавсару, но как выбирается, фантастика! Впрочем, это был первый и последний опасный момент для Мавсара. Британец пытался провести несколько тейкдаунов, но наш боец изучил соперника и отлично защищается. А тем временем Евлоев показывает отличную ударную технику в стойке. Череда точных ударов от ингушского спортсмена привела к сечке под глазом оппонента и выбила последнего из колеи. Закрывается сейчас Майк, пропускает апперкот. Затем еще и лоу-кик, и полностью уже раскрепостился Мавсар Евлоев. Преимущество Мавсара в ударах колоссальное. Противник не может ничего противопоставить российскому бойцу. В таком темпе прошли все 3 раунда. По итогам боя судьи выносят свое единогласное решение. Единогласным решением судей побеждает Мавсар Евлоев. Все 3 раунда судьи отдают в пользу Мавсара Евлоева. Для него это 13-я победа в ММА и 3-я в промоушене UFC. Наш земляк намерен идти дальше к чемпионскому поясу. И судя по уровню подготовки Мавсара, это событие уже не за горами. Микаил Тангиев, Новости 24. Детский хореографический ансамбль «Лик» при Государственном ансамбле народного танца Ингушетия признан образцовым коллективом. Он был создан 9 лет назад. Сейчас в его составе 120 человек. Сюда приходят с 7 лет. Изнуряющие репетиции, тщательный подбор репертуара, оттачивание не только техники, но и артистизма. Именно все это и ведет к успеху. Репетиции в буквальном смысле в поте лица. После 4 месяцев вынужденных каникул танцевать в прежнем ритме куда сложнее. Но ничего невозможного нет. Малый зал Дома народного творчества для ансамбля и репетиционная, и основная сцена для выступлений. Ведь настоящей лезгинке нужен простор. За каждым непринужденным движением скрываются долгие часы упорных тренировок. Многим из этих ребят нет и 18 лет, однако их упорству и желанию быть первыми позавидуют даже взрослые. Ислам Магушков осваивать азы хореографии начал еще в детском саду. Сейчас юноше 14, и он может похвастаться внушительным списком значимых выступлений и побед на различных танцевальных баталиях. Сложного ничего нет, если постараться. Просто надо, если ты любишь танцевать, то у тебя все получится. А если у тебя нет желания, то ничего не получится. Когда мы танцуем на сцене, когда нам аплодируют, когда
Родственники мне говорят, что ты хорошо танцуешь. И мама тоже говорит. А вот Аиша Цылоева танцевать начала только 5 лет назад. Но в ансамбле и того меньше, всего 3 года. На танцы ее привела мама, чтобы осанку подровнять. Но Аишу увлекла хореография настолько, что она уже и не представляет себя без нее. Здесь отвлекается от всего и по-настоящему отдыхает. Танцы в первую очередь развивают в нас красивую осанку, что делает нашу походку более гордой и красивой. Также я не могу не отметить самое любимое – это развитие коммуникативных навыков. Благодаря тому, что мы путешествуем и гастролируем по всему миру. Мне нравится то, что это именно наши народные танцы. Это развивает во мне мой патриотизм. Каждое выступление, каждая победа мотивирует ребят быть лучше. Титанический труд, изнуряющие репетиции и работа опытного наставника. Простая формула успеха ансамбля «Лик». Мы побывали во многих местах, получили много наград и, наверное, поэтому плюс стараемся очень. Если будет желание, то у тебя все получится. Главное стараться и много усилий приложить, и тогда все будет хорошо и будет получаться. Мы постоянно занимаемся и свои движения постоянно оттачиваем. У нас превосходные хореографы, Хадя Букажный и Мухаммед Хамидович. Наш кавказский танец, практически этим танцем мы везде были, и этот танец как бы наш самый коронный, как бы сказать. Художественный руководитель ансамбля Махмуд Аздоев всю программу придумывает и ставит сам. Возможно, именно поэтому в копилке коллектива победы на различных танцевальных фестивалях и смотрах не только республиканского уровня. Разные, начиная с наших национальных танцев ингушского, адыгейского, русского, грузинского. Все репертуары Кавказа мы почти исполняем эти танцы. Обновляем наши программы ингушского танца. Ансамбль «Лик» берет свое начало еще с 2007 года. С тех пор здесь успел смениться не один состав. Сейчас в коллективе около 120 человек, от 7 лет и старше. В основном составе около 50 танцоров. Эти ребята и есть лицо ансамбля. Ансамбль «Лик» создался при госансамбле Ингушетии. Сформировался он дополнительно к студии нашего госансамбля. Статус образцового ансамбля при госансамбле Ингушетии, при республике, это имеет большое значение для нашей республики, даже, потому что это единственный в данное время будет коллектив, который имеет такое звание образцового коллектива. И я думаю, для наших детей, для нашей республики это будет хорошая такая, как стимуляция для дальнейшей работы других коллективов. Очередное звание не повод расслабляться, ведь впереди у этого юного по составу, но не по годам ансамбля еще много высот, которые им только предстоит достичь. Пока ансамбль занимается новыми постановками, которые уже в сентябре представят в Кремле. Тамара Хшагульгова, Магомед Дидигов, Новости 24. Следите за новостями на канале Ингушетия и до встречи в эфире.